И всем привет, дорогие друзья, с вами канал Игромакс. И да, я не выпускал давно ролики, но я все же решил снимать про Майнкрафт. Да, про самодельные постройки в Майнкрафте. И эта постройка будет про костер, на котором будет свинья. Так, сейчас я загляну в сундук и покажу все, что нам нужно для этой постройки, то есть для костра. Так, ну и вот все, что нам нужно, да. И я забыл просто само яйцо свиньи взять. Так, все это мы берем в инвентарь. Блок земли не обязательно его, можно просто любой вспомогательный блок. Ну, просто самый легкий блок вспомогательный, как мне кажется, это блок земли. В общем, нам нужно взять 2 стойки для брони и поставить одну вот сюда. Желательно сделать на ней легкую паузу. И противоположную через один блок. Так, теперь мы берем и делаем тут. Так, это нам уже не понадобится. Берем землю и делаем тут вот такую штуку. Может даже еще один блок. Так. Ага. Ставим сюда забор и сюда забор. Теперь мы все это пододвигаем. Так, рычаг. Теперь мы берем и дополняем еще 2 забора. Так, чуть сюда и вот сюда. Так. Кто хочет, чтобы наш костер был еще и работающим, ну, типа, чтобы из него реально можно было, ну, из него выбрасывалась еда. Ну, типа, если у нас тут будет свинья, то логично, что будет свинья. Если у нас будет костер, то логично, что жареная. Поэтому мы просто сюда ставим выбрасыватель, который смотрит наверх. Я повторяю то, что кто-то может это не делать. Так, и просто сюда пихаем нашу свинину жареную. Далее мы берем наковальню и одну бирку. Да, одну, не 64. И, в общем, именуем ее вот так. Динер. И маленькой буквы без пробела. Вон. Вот я даже дам вам немного времени, чтобы вы смогли, например, это, не знаю, сфотошопить или там поставить на стоп, чтобы потом это переписать. Ну ладно, берем. Так вот, наша бирка. Так. Теперь мы берем и ставим барьер сюда. Так, сюда. И вот сюда. 3 барьера. Так. Ага. Далее мы берем, вставляем вот сюда поршень. Стоп. Вот, надо еще на один блок поднять. Так, поднимаем. Теперь вставляем вот сюда поршень, чтобы он... Да блин. Вставляем сюда поршень, чтобы он смотрел наверх. Так. Далее ставим... Ой, так. Да. Ставим вот сюда калитку. Так, заранее сюда можно поставить рычаг. Ну, и осталось дело за малым. Мы просто берем нашу, типа, свинью. И главное, чтобы все сработало. Мы спавним свинью и закрываем
калитку. Ставим свинью и закрываем калитку. Теперь мы так вот переименовываем ее. Она переворачивается. И мы просто задвигаем нашу калитку. Так, и последний штрих — это костер. Ну, сам костер. Типа. Но он тут нужен как бы. Ой, блин! Блин. Вот так. Фух, мы успели. Ну, вот так вот. И никто не должен, типа... Никто не подумает, что тут барьер, и поэтому тут, типа, не видно костер. Нет, это от тени нашей свиньи. Ну, и, в принципе, все. Мы можем все убрать. Так. И вот наши барьеры не видно, и все думают, что это реальный такой костер. Даже вот делаем вот так. И видите, у нас теперь тут есть жареная свинина. Так. Мы можем ее покушать. Ну, вот такой вот у нас получился такой костер с свиньей. Также вы можете вместо свиньи делать еще огромное количество разных животных. Там лошадь и еще других. Но мне эта моя постройка очень нравится. И только в Майнкрафте, типа на телефоне, PE, ну не PE, но на телефоне есть один минус, что вот эти вот самые стойки для брони берут и сдвигаются вот сюда. И просто это очень нелепо выглядит. Но пока они не сдвинулись, все выглядит идеально и, в принципе, вот, костер готов. Жмите на колокольчик, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И следующее видео выйдет про такой дом, как бы сельский, но я буду делать поселок, я уже его сделал, и просто я буду делать, в общем, дом для хозяина поселка, как бы для главаря, так сказать. Ну, а в этом видео я уже сделал костер, я это уже сказал несколько раз. Но неважно. Да, свинья будет крутиться, но все равно будет понятно, наверное. Ну, она же не упрыгнет куда-нибудь вот сюда. И она будет здесь. И все равно, ну, смотрится, как будто свинья все равно тут висит. Ну, следующее вот это видео про дом главного в поселке. В поселке мини такой. Выйдет тогда, когда на этом видео наберется 3 лайка. Ну, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, жмите на колокольчик, чтобы не пропускать вот такие вот крутые видео. Ну а с вами был Игромакс и вот такой вот костер с свиньей висящей.